Ребят, всем привет! Выгляжу не очень хорошо, потому что стрессы дают о себе знать. Идет преследование и репрессии моей семьи. Это в отношении меня и моей малолетней дочери. Начались угрозы. Вы прекрасно знаете, что угрожали изнасиловали моей малолетней дочери. Я предполагаю, что это все-таки люди в черном, а знали бы ко мне полиция. Значит, меня сначала хотели закрыть на домашний арест, а потом написали клопотание. Вчера принес э, этот курьер. Клопотание про броня за побежного зах заходу выглядит романепидвартою. То есть за то, что я помогала людям, э, чтобы людей э, не насиловали, не убивали, не уничтожали, не продавали. Начали преследовать мою семью, и они решили меня посадить. Я больше чем уверена, что они хотят меня и уб... мало того, чтобы посадить и убить. Сейчас я готовлюсь отдать отпор. Было очень много отправленного материала. Это в операционный суд и в другие суды. Ребят, мы понанимали адвокатов. Адвокаты очень дорого стоят. Кто может, помогите, пожалуйста. Потому что мы один не справимся. Значит, на сегодняшний момент температура просто хавайся. Горло, температура. Выгляжу я, конечно, ну, я уже не сплю, какие сутки. Это понятное дело, как я должна выглядеть. Самое интересное, самое интересное, что мне в клопотании про обороня за побежному заходу выглядит Романи Петварты, Значит, шуют, э, статья 480 КПК Украины. Внимательно, пожалуйста, ознакомьтесь вообще это кому это. Да вот. А, нет, тут написано так. Яка не є особо, що до якої згідно статті 480 КПК України передбачений особливий порядок кримінального провадження раніше і не несудимой. И еще ребят. Значит, написали, что значит сличил расследование злочинів, слідчого управління ГУМБ Запорізької области, майор полиции, колісник Евгений Александрович, разом с прокурором у криминальному проваджене, начальник відділу Запорізької обласної прокуратури Швець Кирило Сергеевич. Значит, просит суд обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваної такої такой-то, такой-то, такой-то. Это Анджело Рустеман, да, там фамилию не буду говорити, ви вже все знаєте. 85 го года рождения у межах строку судового розслідування без, визна... без визначення розміру застави. То есть они даже решили меня даже під заставу не відпускати. Значит, вы, рептилии, убирайтесь обратно в свой... Свое чистилище Поэтому все, кто может финансово поддержать, поддержите, пожалуйста. Значит, сейчас прохожу обследование, потому что о, прошли проблемы с щитовидкой. Ну, там узел такой небольшой. Ну, это как врач говорит, небольшой, ну, который надо идти делать пункцию. Лазию по частным врачам. Ребенка отвезла в безопасное место потому что очень переживаю тоже за ее жизнь. Спасибо огромное анонсы повестки Запорожья за огромную-огромную поддержку. И спасибо огромное ребятам, всем, кто меня помогает. Я вас прошу, не сдавайтесь, объединяйтесь. Все-таки все прекрасно помнят, да, когда я сказала, и сейчас напомню, писательница Даниэла Стил, посмотрите, пожалуйста, фильм «Зоя». Там, да, очень много якобы неправды, как говорят. Но кто поймет, тот, тот поймет. С вами была Анжела Рустемовна. Я не прощаюсь. Первое заседание у меня состоится 6 июня. Это по 185. -й. А второе заседание там, по 110, -й, 114. -й, еще повестка не пришла. К суду я готова. Я надеюсь, я, что я до этого поправлю свое здоровье. И я думаю, судебное заседание будет очень веселое. Всем спасибо большое.